А что, вспышка не работает, а у меня работает. Не смеши. Да? Рассмешил. Пауза, да. Громче говори. Не слышишь, что говорит? Пауза, блин. Что говорит? Чего? Выключи. Не слышишь ничего. Смотри, Ну пожалуйста. слишком хуёво вообще. Чего? У тебя светло, блин. Что, время 10 часов? Я родился, блядь. Надо бухнуть. Салют класс.